Сейчас самый конец зимы, уже близко весна, то и дело оттепель, мокрые ноги, легко простыть и подцепить кашель. Так как же с ним бороться? Как убрать кашель раз и навсегда? Ответ простой. Всего лишь 3 народных средства. Я сейчас тебе расскажу о них, а ты меня отблагодари своим жирным лайком и королевской подпиской. Первый из них это чабрец. Просто завари себе чая на чабреце. Пей литр в день, твои легкие скажут тебе спасибо. Второе это сливочное масло. И третье это сало. Здесь все кроется в дозировках. Сливочного масла 5-10 грамм в день, сало от 10 до 20, крайняя планка 30 грамм сала в день. И очень прошу, не объедайся.